Вот еще кружок сделал чуть-чуть. Вон как изменилась погода. Все. Снеговая уже. 24 декабря 15 год. Хвосты можно прибавить. Моторчик нагрелся. Я аж перчатку снял. Вот последний заезд. Зарядка есть. Ветер сдувает, блин. Дым из трубы тебя обгоняет, прикольно. Все, снеговая туча шурует. Хорошо, что успел поездить. Ну вот, прикатался мотор, прижёхался чуть-чуть. Сизетские шатуны фирменные стоят, бояться не хрена. Ну, прикатать все равно лучше. Аккуратненько. Все-таки соблюдать тепловой режим, тем более весной же, летом на мотоциклах ездить. Не такое время. Некоторые дураки. Все, проверено движок, все путево там. Послушный мотор. Хо-хо-хо! Бошки под 92 бензин сделаны, он же туда и залитый. Мотор натуральный. Фокусов никаких. Все камеры. Как есть, так и есть. Подшипники хорошие стоят, видно там на видео. За 12 ноября я снимал, и вот за 15 ноября. Мотор номер 2, второй с краю. Проверочка у него. Проверено уже. Проверку прошел. На кулачках он, зажигание, все. Родной стоит, зарядка есть. Приятно о весне помечтать, который через полгода только будет.
остановишься, сразу тематику загоняет. Вот она. Погодка-то 24 января, декабря. (001 004) мотор проверочный. Ну, думаю, проблем не будет с движком. Должно быть все нормально. Все, зажигание отрегулировано, проверено. Я его погонял, потом снова отрегулировал.